Этот костер не может потушить снег и дождь. Он отлично горит, позволяет согреться и приготовить пищу в непростых условиях. Когда снег глубокий, расчищать его для места под костер затруднительно и долго, этот костер идеален. В предгорье вовсю начинается весна, но на вершине горы глубина снега составляет около метра. Обширная панорама и далекий горизонт. Красивейшие кедры, готовящиеся к весне. Обилие свежих следов зайца и нереальные красоты вокруг, словно из сказки. Идеальное место для того, чтобы отведать горячего кедрового чая, перекусить и почувствовать лесной дзен, зарядиться энергией гор, солнца и леса. Главная особенность костра в том, что он горит не на земле, а в воздухе, поэтому его можно располагать как на снегу, лужах, болотах, курумниках и прочих влажных и неровных поверхностях. Сначала мы делаем опоры для этого костра. Для них идеально использовать сырую древесину или древесину твердых пород. Чем сырее и крепче опора, тем дольше она выстоит под натиском огня. На этой горе растут преимущественно хвойные породы дерева. Поваленной свежей древесины обнаружено не было, поэтому выбор пал на высушенную ветрами елку. Именно из елового ствола мы будем делать опоры под костер. Задача простая – сделать 4 ноги одинаковой длины. Здесь нужно учитывать два фактора – свой рост, чтобы было удобно работать с костром, и второй – местность, на которой ставится костер. С учетом этих факторов в этот раз мы выбрали длину ног примерно 120-130 см. Чтобы не развалить сложенный костер или не порвать одежду, все сучки лучше удалить с опор. Теперь выстраиваем из опор сплошной ряд. По ширине ограничений нет, можно его сделать и в несколько метров. Тогда получится и стол, и плита с огнем. Обматываем 8 каждую опору. Затем делаем обмотку по вертикали между каждой ногой. Такая связка нужна, чтобы опоры не заваливались на бока и костер не разъехался. Получаются своеобразные козлы с жестким креплением по ширине, но со свободным ходом по вертикалям. Установка опор под костер весьма проста. Каждая нога выставляется под углом таким образом, чтобы по ее внутренней грани возможно было уложить несколько поленьев в ряд для костра. Глубина снега с будущим костром весьма внушительная. Под снегом оказался курумник. Укладка дров осуществляется следующим образом. Поленья напиливаются по длине всей опоры. По краям мы укладываем самые большие. В середину кладем дровишки и сучья поменьше. Зазоры между крайними поленьями должны быть минимальны, чтобы огонь имел минимальный доступ к опорам и они как можно дольше не загорались. Наиболее плотная укладка получается, если просто убрать с дровишек сучки. Осталось утрамбовать уложенные дрова и можно разжигать огонь. Пока костер разгорается, мы набираем в чайник снег с кедра вместе с кедровыми иголками, чтобы получился вкуснейший наваристый кедровый чай. На такой ровной горящей поверхности очень удобно готовить пищу. Если жара слишком много, достаточно просто отодвинуть сковороду, чайник или котелок ближе к краю костра, где огня практически нет. Чем шире сложен такой костер, тем удобнее с ним работать, и больше блюд можно одновременно готовить на такой своеобразной плите. Костер на опорах прекрасно горит, так как кислород к нему поступает со всех сторон. Жар от костра не идет только вниз, поскольку расстояние между ним и снегом продувается ветерком. Именно поэтому такая организация костра не дает абсолютно никакой усадки и позволяет им пользоваться с неизменным уровнем его горения. В этом его огромный плюс. Использовав этот костер по назначению, начинается процедура тушения. Накидать сверху снега, как правило, недостаточно. Удается сбить только пламя, горящее сверху. Но огонь хорошо уходит в глубину костра и зачастую, растопив снег, снова начинает активно гореть. Такую укладку костра реально очень сложно потушить. Костер работает даже в дождь. Поэтому, чтобы полностью потушить его, необходимо обложить его снегом со всех сторон.
чтобы лишить доступа всякого кислорода. Когда костер полностью потухнет, снег можно убирать. Ветер быстро подсушит его, и уже совсем скоро можно будет вновь использовать его по назначению. Длительность работы с ним в первую очередь зависит от сырости и величины опорных ног. Чем они больше и чем больше в них влаги, тем больше укладок дров можно будет в них совершить. У костра только один минус. Нужно следить за тем, чтобы огонь не разрушил опоры и костер не свалился на землю. Поэтому на ночь такой костер без внимания оставлять не рекомендуем. Однако его несомненные плюсы все же перевешивают. Он отлично горит и позволяет как готовить, так и согреться. Костер не сжигает землю под собой, поскольку горит в воздухе. Напилить 4 ноги, связать и установить дело 10 минут. А это еще один плюс – быстрая его организация. И самый главный плюс – такой костер – прекрасный вариант для неровных, сырых и снежных локаций. Но такой вариант не единственный. Есть и другие достойные варианты, о которых мы обязательно расскажем в будущем. Мы будем рады вашему опыту использования данного костра. Если вам доведется использовать такую укладку, пишите, какую древесину использовали под опоры, что жгли и сколько по времени все горело. В целом костер славный. Пару раз, ходя вокруг него, мы проваливали в снег почти по пояс. Костер же не просел за время его использования вообще ни насколько. А это и была его главная задача – дать возможность нам приготовить пищу, вскипятить чай без расчистки глубокого снега и организации костра на скользком, очищенном от снега курумнике. Поэтому его определенно стоит попробовать. Ну а с вами были мы, Лесные. До новых встреч. Всем пока.